в ночи с винтовкой рыщет, караулит цель, а утром завтраки готовит для своих детей. Ты думал спрятаться? Она найдет. Мама-киллер, пуля в лоб и ты трупак. Мама-киллер, ее работа большой секрет. Мама-киллер, выстрел, пуля, кэш. Здрасте! Вас стучаться не учили? Когда меня учили, ты еще не родился! Старческий маразм, все ясно. Что еще вас беспокоит? Да что-то глаза мои барахлят! Присаживайтесь. Какая это буква? Же. А это? Це. Понятно. Все очень плохо. Доктор, а что мне делать? Перестаньте смотреть телевизор. Но... Или сделайте операцию за 100 тысяч рабаксов. За сколько? Кстати, пенсионерам скидка 5%. Тьфу на вас, шарлатаны! Чего она все время такая недовольная? Вся в деда пошла. Может, старперские таблы ее успокоят? Ну чё, погнали за билетами? Сегодня состоится концерт неподражаемого Чарли Чаплина. В программе будут только самые смешные номера великого стендап-комика. Стоимость билета от 2000 рабаксов. Офигеть, как дорого! Вот стану стендапером и разбогатею. Старый, ты чё? Врач запретил мне смотреть телек. Чтоб не ослепнуть. Ну тогда зацени мой стендап. Колобок повесился. А Буратино утонул. Ты думаешь, это смешно? Помню, в молодости я был самым смешным цирковым клоуном Роблокса. Это я первым придумал ржачный прикол про скибиди туалет. Во время моего коронного номера «Пердёж в небеса» зрители лопались от смеха, как воздушные шарики. Эх, годы молодые. Есть еще «Пердёж в пердёжнице». Фёкла, доченька, зацени мой стендап.
Колобок повесился, а Буратино утонул. Видишь, старый, даже Фёкла засмеялась. Не вижу. Я прирожденный стендапер. Два билета, пожалуйста. Все билеты распроданы. Да капец! Чё, ребята, билетиков не хватило? Ого! Могу помочь. 10 тысяч робаксов за билетик. А чё так дорого? Не хотите, как хотите. Постойте! А по QR-коду принимаете? Робаксы решают любые проблемы. Эти билеты фейк. И чё теперь? Эй, малявка, гони билеты. Папа, ты такой крутой! Чарли Чаплин, выходи! Концерт отменяется! Чарли Чаплина убили! Верните наши деньги! Всем привет! Научился зайчик попой дышать. Сел на пенек и задохнулся. Где это я? У кого нос картошкой, тот чихает пюрешкой. Чё за кринжатина? Пошумим? Проваливай! Это не мой сын! Я его не знаю!